в смысле?
Неплохо, святой отец, неплохо. Та и Маклайды были плохие, хомбре, но не такие плохие, как ты. Хуарес говорил, что фермер, которого мы убили в Хоупе, был твоим братом. Знаешь, когда Маклайды переломали ему все пальцы, я выстрелил ему в живот. Так что умирал он долго. Посмотрим, сколько будешь умирать ты.
динамитный шар не будет для тебя проблемой. Я стою. Может, я просто устал бежать? А может, мне пора перестать бояться? Спокойная вода пытался помочь мне. А теперь он мертв. И мама мертва. И преподобный Рэй погибнет, если я брошу его. Решено. Я остаюсь. Потому что, если я опять убегу, то я никогда не убегу от страха. И никогда не буду свободен. Сеньор! Вы хотите убить бандитов в форте? Беги отсюда! Они убили моего отца. Если вы идете туда, возьмите это и убейте их всех. Прощайте, сеньор. Там держали нас с Молли. Может быть, она еще там. Надеюсь, в баке есть вода. Желтобрюхий труп! Там держали нас с Молли. Может быть, она еще там. Надеюсь, в баке есть вода. Thank you.
Заложили дверь сюда. Билли, слава богу. Они заложили дверь с той стороны. Значит, мой сын все-таки не трус. Я горжусь тобой. Еще не поздно все изменить. Вернись ко мне. Мы будем богаты. А если ты хочешь девчонку, она твоя. Ты убил мою мать, лживый подонок! Я любил ее, а она мне изменила. Этот револьвер был у меня еще до твоего рождения. Он такой же мой сын. Выбирай, вернись ко мне или сразись со мной. Если ты дашь его мне, я убью тебя. Да будет так. У каждого из нас по 3 патрона. Этого хватит. Не вижу смысла. Благодарю тебя, Господи. Где Хуарес? Он мертв. Нет времени. Здесь опасно. Иди за мной. Молли! Бегом! Где теперь твой бог, падре? Ты сделал ошибку, Билли. Большую ошибку. Но мне тоже кираса. Так что брось револьвер. И лук тоже. Бросай! Буэно. Грасиас. Перед смертью твоя мамаша обслужила Мэнсона, Тая и обоих Маклайдов. Я сказал им обойтись с ней, как со шлюхой, потому что она и была шлюха.
А когда я убью тебя, эта маленькая пута обслужит меня. Прощай, сынок. Господи, я оступился. Я погряз во грехе гордыни. Все, что здесь случилось, моя вина. Господи, я не имею права молить тебя. Но, пожалуйста, умоляю, не дай им умереть из-за меня. Если бы у меня был хоть один шанс... Господи, я оступился. Я погряз во грехе гордыни. Все, что здесь случилось, моя вина. Господи, я не имею права молить тебя. Но, пожалуйста, умоляю, не дай им умереть из-за меня. Если бы у меня был хоть один шанс... Спасибо тебе, Господи. Если я пойду и долиною смертной тени, не убоюсь я зла. Там на ранчо Молли спросила меня, почему я бегу, если я не виновен. Дело в чем? Я всю жизнь бежал. От всего и от всех. Спокойная вода говорил, что нельзя бежать вечно, и он был прав. И знаете что? Я сам и виноват. Потому что я им поверил. Я думал, они правы. Я действительно такой. Но я не такой. Я не пустое место. Я Билли Свечка, и мне надоело бежать. А кому не нравится, катитесь к черту.